Отпрыск богатея снял глушитель, газу дал и взбыл и засмердел. Он плевал на то, что сочинитель в этот вечер отдохнуть хотел. Он плевал на много и многих, он районы целые будил. Гонщиков таких умом убогих на Руси мамона расплодил. Мчится гонщик, тишину сметая, на своем железном скакуне, а проклятья над Москвой взлетая, в форточку слетаются ко мне. Я леплю из них подобие птицы, сгусток тьмы, летучее пятно, ямы в гладких мостовых столицы, призвано выклевывать оно. Всадник носится, беды не чуя, сотрясая каждое стекло. Будь ты проклят, тихо прошепчу я, чтоб мое создание ожило. И скакун шарахнется от ямы, с тихим визгом понесется в бок, сорванный с сиденья в столб рекламы, головою врежется ездок. Поскребет инспектор в потылице и промолвит вяло, что за бред на таком отрезке смог разбиться. Посмотри, ни выбоинки нет.